Всем привет, с вами Даша Кошкина и Соня. Всем привет! Сейчас, Ей, кстати, 12, а мне 14. Да. Сейчас, у нас 7 марта, и мы сегодня пойдем мамам покупать подарки. Сейчас я буду кушать, и потом мы пойдем покупать подарки. Вот. Смотрите, что я сделала для нее. Вот такое. И вот такое. И сумочка моя. Ладно. Это очень короткое видео. Есть. Я сожалею, что это очень маленькое видео, но простите, я просто хотела вам рассказать. Но потом, когда я покушаю, мы пойдем, и потом я вам это все выложу на мой канал. Все. Пока всем. С вами была Даша Кошкина. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайкосики. Кстати, подписываться вот там внизу. Комментарии, самые хорошие видосики попадут. Я что-то не то сказала. Ну ладно. Всем пока. Пока.